привет! Сегодня мы зашли в квартиру, мы не знаем, что это за квартира. Да. Заходим в У нас любой тут подъезд. живет подружка, с которой мы не дружим. Мы сегодня будем стучать ей и еще некоторым людям и просто будем убегать. Да. Ну что, вы готовы? поехали! Сейчас мы спрятались от тети. Сейчас мы идем. Я тут. Да. Чтобы мы не задавали лишних вопросов, мы будем сейчас выбирать, на какой этаж мы сразу поедем. Вот, у нас тут лифт, вот. Мы едем на 5-й этаж, потом будем бегать по разным этажам и везде стучать. Да. И убегать. Нам очень-очень страшно, но мы готовы. Да, ради наших подписчиков. Побежали. Короче, сейчас стоит лифт, нам очень-очень страшно. Мы сейчас посмотрим в зеркало. Смотрите, какая я сильная. Я нас может раздвинуть лифт, посмотрите. Там очень холодно. Так, ну что, давайте заходим. Все, мы зашли в лифт. Вот, зеркальце покажи. Вот, мы сейчас уже в лифте. Да, мы уже в Так, лифте. я снимаю. Сейчас мы быстро доедем. Да, мы едем на 6-й этаж. Смотрите, я считаю до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Подождите, Я так, угадала. всё. Тихо, тихо. Смотрите. Так, короче, там в квартире кто-то есть. Насточь. Короче, я внизу. Что я? Так, все, я поднялась. Очень-очень страшно. Мы поднялись на следующий этаж. Так. Ёпи, Так, короче. Ой, здравствуйте. О, Полина уже прилетела. Короче, мы сейчас поздоровались с бабушкой Полины. Сейчас мы будем в следующий подъезд и будем уже там разыгрывать всех. Смотрите. Мы Короче, мы сейчас щас идем идем. домой, кое-куда по делам. Вот. Сейчас нам нужно Нам быстренько попить захватить надо, да. денежку и И попить. И Я мы- буду снимать в коридоре, Да. потому что Яна будет все брать. Да. И я попью там воды, принесу. Вот, короче, потом я выйду, и мы пойдем, продолжим, пойдем Короче, по тут так. квартирам, по подъездам. И, конечно же, вы видите. Но я не могу говорить, что это за улица, потому что не надо. Потому что это- Сейчас мы заходим. кстати, мы забыли сказать, мы в Новой Апалихе. Яна, дура, это на улице вообще-то. А? Это улица. Короче, ладно. Мы сейчас в Новой Апалихе и ходим бродим тут. Тут сначала шел дождь, потом сейчас уже идет снег. Очень странно. Да. Короче, смотрите дальше. Пока. Дальше будет еще интереснее. Да.